называется «Большая красота». Это Юля, кто помнит? Конечно. Ну, суперстилист, 5 салонов Парижа. Смотришь, так и будут воспринимать. Она же говорит, если у меня 5 салонов в Париже, почему я тогда работаю здесь? Только... Потому что любит людей искусство. Ну, в смысле, искусственных людей. Работа по любви. Ради удовольствия. Я тоже работаю здесь ради удовольствия. Исключительно. Спасибо. Графиня явилась. Здравствуйте, все честные компании. Привет. Здравствуйте, не закалывает. Ну, это я. Какой век? По сюжету мне 14 лет. Хорошо. Делаем. 14 лет. И 43.
Король меня назначил в Лондон, туда решил я Фигаро взять с собою. Сеньора, смелюсь! Говори, дорогая, говори, приказывай, что хочешь. Оставьте меня, как я несчастна. Тебя, Сюзанна, я сделаю счастливой, ты знаешь, я люблю тебя. Если ты ненадолго под вечерок придешь ко мне в беседку, я тебе заплачу за эту милость. Он только что прошел. А ком он? О, Боже! Живой не отсюда! А кого он должно быть прошел прямо графине! Я спрячусь вот сюда! Не пытайтесь! Тише, его уведи ты! Сюзанна, дорогая! Не видали вы, где граф? Что вы мне делали с графом? Ну, убирайтесь! Погодите, я слышал, Фигаро ищет графа! О, небо! Он ищет того, кто его ненавидит! Посмотрим, как он мне служит! А вас граф обожает! Уйдите, старые сводки! Я не нуждаюсь в ваших советах! Ни в графе, ни в любви! Дело вкуса, конечно! На вашем месте другая, я уверен, предпочла бы взять в любовники графа, а не мальчишку с лентяев. Ах, Херубина! Да, Херубина! Ведь не слепой я, а песенка вот эта. Ну-ка, признайтесь честно, я обещаю, что никто не узнает. Это вам или графине? Куда он пронюхал? Кстати, вы намекните, чтобы он был осторожней. А если граф узнает, вы знаете, ведь он ревнивый. Он бессовестный. Я, да не столько, это всем известно. Вот как! Все это знают. Что я слышу, Херувина, соблазнитель и негодяй? Я справлюсь с ним сейчас. Он вмешался, я не встану. Здравствуйте, я виноват. Или чего я? Я поставлю это кресло. Боже, где я? Боже, где я? Что за кресло? Сидите прочь! Сидите прочь! Сидите прочь! Мы хотим тебе помочь. Безопасно, ну честь твоя. Безопасно, ну честь твоя. Безопасно, ну честь твоя. Что сейчас тут? Наполовина, вы находитесь в подозрении. Это честно!
наказание заслужил. Заходил вчера случайно. Стукнул. Дверь открывает смущенная девчонка. Удивлен ее волнением. Я вхожу и озираюсь. Приподнявши потихоньку занавеску, кого ж я вижу? Херувину. Ах, это что же? О, Боже, правый! Ах, это мне! Ну, сударыня, все понял. Я страху вернусь. Понял, все я хорошо. Что там будет? Это шутка не нова. Случай оставьте. Себе на таких болезней не знает служанку. Но невеста, теряя жениха, обрести легко их может. Кладется целитель придонем, что мне вы обещали. Я обещал, когда же вы предложили сразу. Да, если б ты хотела милость оказать мне. В том нет сомнения, желание господина зачем жестоко так томила ты меня? Зачем?
зачем? Сердце жестоко. Выйдешь ли в сад ко мне ты? Зато я буду ждать. Ждать будешь там сегодня, чтоб сердцу вас прижать. Придешь, да. И не обманешь, нет, и не обманешь. Счастлив я, как мне сладко, близок блаженства час. Не могу я притворять. Счастлив я, как мне сладко, близок блаженства час. Так выйдешь в сад ко мне ты. В саду я буду ждать. Ждать будешь там сегодня, чтоб сердце воспряжать. Придешь, да. И не обманешь. Добрее станет. Нет, нет. И не обманешь. Добрее станешь. Да. И ты обманешь. Да. Как счастлив я, как не сладко. Близок блаженства час. Как счастлив я, как не сладко. Близок блаженства час. Близок блаженства час. Близок блаженства час. Да, близок, близок час. Да, близок, близок час. Со мною ты была так сурова. Ну, ставки любили. Ну, а с Базилием почему так строга? Нам он не нужен совсем, ваш Базилио. Пожалуй, права ты. Но счет графиня флакон с водой целебной. Был это лишь предлог, хвалобрый. Прелестная! Стучаться! Она сдается! Уж вы себе уверен, пока придет! Сколько она куда? Слушать без адвоката вы не выглядела! А как смогла ты? Надеюсь, ты смел, ждать, ты смел! Сжаться мне так трудно, жалость трудно мне унять. Я ждет,
Наступает мгновенье,
близкая. Его графиня, как вы кстати, вот сами посмотрите, там сладостном объятии супруг ваш с моей женою, и так с собой судьбою, нам горький там урок, нам мой там урок, нам горький там урок. Ах, какое коварство! Я прошу
Thank you.
Танюшку поздравляю с премьерой. Херувина сегодня премьера. Дякую моей Сюзанне. Дякую, вот, тобі, було дуже круто. Було дуже круто, дуже важко, дуже жарко, але ми впорались, ми молодці. Вистояли? Так, так. Все мокре? Так, всі мокрі, тому що працювали, так. Всім дякуємо, до нових зустрічей в новому сезоні. Так, все, бай-бай. Все, опера спета. Спасибо всім зрителям, які прийшли. За цветы отдельное спасибо. Спасибо вам, дорогие зрители. Наконец Леся выпьет шампанского. Могу себе позволить. Всем пока. Да. Стол накрыт, значит, ну, я вовремя. Оттрудились. Графиня. Ну, поздравляю. Вот и матушка. Давай, поздравляем. А тут так надо... Стоп. Шампанское. Ты только... Поздравляем вас. Ты только что-то классно обнимала шампанское. У нас окончание сезона. Да, и мы замечательный отметить. Сезон. Прекрасный. Вот. Так, жмутся листы. Графиня.